Так, ну что, начнем видеообзор. Такая квартира, собственно, и досталась, уже без отделки. Что мы здесь видим? Вот такая вот ванна и туалет совмещенный. Кухня. То есть люди здесь уже начали делать ремонт, но не справились с объемом, со сложностью, с бюджетом. И, в общем-то, продали как есть, но это все придется переделывать. Вот так вот. Из приятного здесь пластиковые окна. Вот такая вот комната. Мы уже собственными силами ободрали обои. Здесь были обои, тоже в несколько слоев. Здесь вот старый паркет, который убирать. Вот. И балкон. Балкон уже застеклили мы. Система открывания слайдерс. То есть это пластик, не алюминий. Но вот он вот так вот ездит. Сейчас я покажу. Вот. Такое большое. Вот у нас открытая зона. Да? И вот это вот открытая зона. Большое окно. Ты такой сидишь, смотришь на вид. Интересно, кто-нибудь из подписчиков узнает вид, где это мы тут находимся? Что это за город такой? Вот. Ну, в общем, интересная система. Ну, посмотрим. Самое главное, конечно, зимой протестировать ее, как она будет. Но посмотрим. Вот, установили кондиционер. И провели трассу. Квартиру. Вот здесь будет внутренний блок. По планам у нас здесь кровать, здесь шкаф, такой необычненький. Вот. Здесь ТВ-зона, с этой стороны диван. Ремонтик начинается. Сейчас будут разгружать наши строительные материалы. Любимый Петрович. Мы этот фильм снимаем в YouTube. Вы хотите быть звездами YouTube?